Готовлю питательные шарики для птиц. Мой муж по ошибке купил не то сливочное масло, но я не растерялась и решила сделать из него полезные угощения для пернатых гостей. У меня уже была готова кормовая смесь для уличных птиц. Я растопила масло, подготовила формочки из-под яиц, обмотала их пакетом, нарезала ленточки. Все, что нужно, это немного терпения. Засыпала корм в каждую ячейку, положила ленточки, залила растопленным маслом и оставила все на ночь замораживаться. Первые гости не заставили себя ждать.